Лидер группы ДДТ Юрий Шевчук на концерте в Астане выступил с речью про уход из жизни Алексея Навального. Видео с концерта вы увидите чуть позже. Музыкант посвятил политику песню «Свобода», а перед тем, как ее исполнить, обратился к залу. «Погиб Алексей Навальный, который нам, россиянам, говорил о свободе, и который нам о ней хорошо говорил. Он напоминал, что все мы можем стать свободными, в самом лучшем смысле этого слова. Он говорил, что вера без свободы – фанатизм, что труд без свободы – это рабство, тяжелое-тяжелое рабство, что любовь без свободы – это деспотия. Ничто не бывает без свободы. Все окрашено в черный цвет. Мы хотим спеть песню в честь Алексея Навального, которая так и называется «Свобода». Шевчук исполнял песню, положив портрет Навального на подставку для нот. Далее представляем вашему вниманию именно это видео с этого концерта группы ДДТ. Алексей Навальный, который нам, россиянам, говорил о свободе, и который нам о ней хорошо говорил, напоминал, что мы можем все стать свободными в самом лучшем смысле этого слова. Он говорил, что вера без свободы – это фанатизм, гандовый фанатизм, что труд без свободы – это рабство, дешевое, тяжелое рабство, что любовь без свободы – это деспотия. Ничто не бывает без свободы. Все окрашено в черный цвет. Мы хотим спеть песню в честь Алексея Навального, которая так и называется «Свобода». Также солист известной ирландской группы U2 Bono во время концерта в Лас-Вегасе со сцены рассказал о гибели Алексея Навального. Он призвал всю арену произнести имя политика, отметив, что российский президент Путин никогда не называет его по имени. После этого зрители стали скандировать имя Навального, а группа сыграла песню «Don't dream it's over» – «Не думай, что это конец». Также далее представляем вашему вниманию вырезку из этого концерта. Free people. From here, people who believe in freedom, we must say his name. Not just remember it, but say it. Alexei Navalny. Alexei Navalny. Алексей Навальный. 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 There is freedom without. Should I cut you down, you in a paper car? There's a battle ahead. Many battles are lost. But you never see the end of the road while you're traveling with me. А что вы думаете по этому поводу, пишите в комментариях.